14 апреля, город Выборг, здание башня Святого Олафа, замок, башня, там как удобно. Вот водоем, там записываю, чайки. Это все находится около автостанции, автовокзала, а чуть дальше метров 300 ЖД вокзал. То есть это все от вокзала недалеко. Но вот сейчас буду пешком проделывать путь к Святому Олафу. Посмотрим. И уже там позаписываю видео.